В предыдущем видео я показывал вам, как мы строили летнее место в лесу. И вот спустя 3 месяца я решил вернуться туда и показать, что там произошло. За это долгое время появились навесы от дождя. Видно то, что сюда приходили люди, но, к счастью, никто ничего не сломал. За это спасибо им. Осенью, после проливного дождя, костер было развести достаточно тяжело. Как думаете, что стоит сделать с этим местом еще? Пишите в комментариях.